Добрый день, уважаемые подписчики. У нас сегодня на ремонте вот такой вот ноутбук MSI MS14C4. Вот такой. Проблема с ним такая. Ноутбук, похоже, у нас падал. У нас вот здесь угол корпуса помят. Также тут небольшое замятие есть на USB разъеме. Я уже вскрывал разъем, поправил. Вот этот разъем у нас оторван внутри, то есть повреждения, и прям с мясом все вырвано. Разбираем еще раз. Сперва был этап согласования, теперь дали добро его ремонтировать. И теперь будем разбирать уже для ремонта. Болты здесь все одинаковой длины расположены по периметру. Поэтому один в центре под гарантийной пломбой был. Я здесь был первый эту гарантийную пломбу сорвал. Ну, выкручивать в данном случае, сохраняя гарантийную пломбу, не вижу нужды, потому что ноутбук уже не на гарантии. И видно, как он механически уже повреждался. То есть повреждения на корпусе, и вследствие которых, даже если бы он был на гарантии, его бы уже отказали. Так, вот откручиваем все болты. Далее берем просто металлический шпатель и аккуратно поддеваем корпус, открываем. Находим места, где можно его аккуратно вставить и отстегнуть защелочки. Так, дальше. Так. Корпус с той стороны поврежден. Есть следы замятия, поэтому он там с той стороны открывается хуже. Поэтому будем открывать его с этой стороны. Вот. Внутри он такой у нас. Крышка относительно чистая. Это ладно. Но это сейчас будем все пылесосить. А сам ноутбук у нас вот такой чистоты, что с него тут пыль лохмотьями сыпется. Сейчас это дело все пропылесосим и продолжим наше видео. Так, все, чистку материнской платы закончили. Вот у нас системный разъем Type-C, который у нас поврежден. Так, немного плохо видно, но суть такая, что разъем вырван вместе с мясом. Вот у нас повреждение на материнской плате, то есть часть дорожек отсутствует, вырваны вместе с разъемом. Так, а проблема у нас с ноутбуком следующая. Ноутбук у нас сейчас уже разрядился, не включается. Этот разъем мы оттуда вытащили, а другой разъем тип C у нас зарядку принимает. И нажимаем кнопку включения. Вот у нас индикатор включения загорелся. Клавиатура, подсветка загорелась. Выключим свет, чтобы все это видеть. Вот у нас клавиатура светится. А изображение не появляется. Нет подсветки, нет изображения. Темный экран. Вот, разбираем. У нас. Так, первым делом отцепляем батарею для того, чтобы случайным образом на плате что-нибудь не замкнуть. Отцепляется она поднятием края батарейки вверх и сдвиганием вперед.
и фишечка у нас достается. И далее откручиваем саму материнскую плату для того, чтобы извлечь ее из корпуса, чтобы восстановить. Вот такой случай, раз болтик упал. Если была бы подключена батарея, то, возможно, это произвело бы какое-нибудь замыкание. Снимаем SSD диск. Так, отцепляем антенну Wi-Fi модуля. Чтобы нам это ничего не мешало. Все в наклеечках, потом также все постараемся на место вернуть. Так, материнскую плату я уже продиагностировал. Причина того, что нет изображения, у нас при замыкании разъема, когда он попал в схему, у нас вышел из строя вот этот предохранитель. Позиционный номер его непонятно. Ну, не суть важно. То есть на одной стороне у нас 19 вольт есть питание, на другой стороне 0. Если его перемкнуть принудительно, то питание попадает на матрицу и изображение появляется. Это я уже проверил. То есть предохранитель я по умолчанию меняю и восстанавливаю вот эти оборванные дорожки разъема Type-C. Ну а сейчас, то есть, извлекаем материнскую плату из корпуса. Аккуратненько открываем все защелки, откручиваем все, что мешает демонтажу материнской платы из корпуса, и достаем модуль Wi-Fi. Так, возьмем клавиатуры попозже, откручиваем батарею, болтики стараемся складывать в той последовательности, в которой откручиваем, чтобы потом было легче запомнить их, откуда их снял, и в обратной последовательности закрутить. Так, еще один. Так, извлекаем батарею. Тут у нас жесткий диск стоит, данные восстанавливает. Комплекс PC3000. Также работаю с SSD дисками, с флешками, с картами памяти, различные накопители. Ну, кроме комплекса SAS, такой пока не имею. Остальные накопители все восстанавливаю информацию различной сложности. Так. Достаем болтики. Если у нас материнская плата достанется вместе с системой охлаждения, то систему охлаждения снимать не будем, потому что заявки на техническое обслуживание не было. Но если нам придется снимать систему охлаждения, то мы и заодно поменяем термопасту, почистим ноутбук тоже. Так, вентилятор мешает, вентилятор придется снимать. Раскладываем болтики, каждый по своей ячеечке, чтобы потом было понятнее. Здесь какой-то след еще непонятный на плате, как будто там что-то пыхнуло. Так, система охлаждения снимается вместе с материнской платой, так что какие-то следы тут непонятные
силикона или как будто там что-то подгорело. Так, смотрим все в микроскоп, ну явных следов не видно, ну какие-то там пятна есть, то ли это при сборке так было сделано, в общем не ясно. Так, достаем материнскую плату. С этой стороны у нас уже ничего ее не держит. Так, наклейка клавиатуры. Вот такие сейчас жиденькие делают, не то что раньше. Раньше плата так плата, там текстолита было куча. А сейчас все как холодец, шевелится. Вся прогибается. Так, отгибаем плату. А у нас здесь изоляционная наклейка черная по всей материнской плате, для того чтобы в случае попадания жидкости у нас материнскую плату не залило. Вот это как бы такой большой плюс. Потому что когда попадает вода в электронику, обычно ничем хорошим это не заканчивается. Так. И все, у нас эти шлейфики приклеены к этой изоляционной пластине, поэтому аккуратно отклеиваем. Так, все, вот у нас материнская плата извлечена, и теперь можем спокойно работать с разъемом паять здесь, нагревать и скупать. У нас тут по корпусу ничего не поплавится. Вот, хотя я первый снял эту плату, тут уже следы такие, отпечатки размазанные. То есть братья-китайцы поработали. Так, протрем влажной салфеткой, потом это все обдуем. Ну, процесс чистки, думаю, смысла нету снимать, и так все понятно. Так, будем дальше восстанавливать. Так, продолжаем. Предохранитель уже поменял, здесь стоял. Теперь продолжаем восстанавливать вырванные дорожки. Сейчас зачистил края, которые можно подпаяться, и будем делать посадочное место для разъема. Ну, как-то так. И потихонечку
Паяем и паяем. Потом это все отмоем, зафиксируем защитной маской. Чтобы у нас дорожки припайки никуда не уехали. Все, причесали нашу бороду. Еще осталось две ножки сделать. И будем все это замазывать зеленкой. Еще две дорожки нужно переделать. И, оказывается, вот эта вот дорожка, она сюда вот соединяется. И вот эта вот сюда соединяется. Поэтому зачищаем. И доделываем. Так.
плюс использую китайский МТЧ. Ну, есть более хорошие флюсы для таких мелких работ. Как бы хватает недорогого, дешевого. Ну, они по качеству тоже разные попадаются. Некоторые бывают сильно активные, что уж при пайке сжирают маску. Так, вот добавим чуть-чуть припоя. Так, идем к следующей. Вот осталось раз, два, две волосинки. Так. Убираем мусор. Который остался после ватной палочки. Так. Далее берем нашу зеленку.
И аккуратненько наносим. Вот так вот размазали зеленочку. И теперь можно ее засвечивать ультрафиолетом. Ну, вот такой простой диод, фонарик с ультрафиолетом. Можно использовать ультрафиолетовую сушку для ногтей. Там мощность больше, застывает все быстрее. Но пока такой нет под рукой. Пользуемся тем, что есть. Так, теперь подготавливаем сам разъем. Также наносим флюс, убираем вот эти обрывки дорог. Сделаем небольшие такие сосулечки на разъемчике, чтобы у нас был небольшой запас олова на ножках, для того чтобы когда все будет спаиваться, у нас было достаточно олова на контактной площадке. Впаиваем снизу, нагревая плату. Добавим немного флюса, чтобы у нас все аккуратненько село.
Вот и все. Разъемчик у нас на месте. Сейчас под микроскопом посмотрим крайний ряд и будем проверять. Ну, вот так вот у нас вышло все это. Сейчас будем собирать, проверять. Так, собираем теперь все это обратно, добро. Вставляем сперва разъем наушников, и потом постепенно у нас все обратно укладывается. Шлейф матрицы. Все, плата легла на место. Песенки у нас тут веселые играют. Систему охлаждения почистили, термопасту не меняли. На это заказа не было. И жалоб на это тоже. Вообще на то, что он пыльный, жалоб не было, хотя там прям так все было заросшее. Два болта у нас черных на вентилятор. Прикручивают. Потом один болт такой черный. Это вот сюда возле петли с плоской шляпкой. Остальные болты для материнской платы белые. Так, что-то не так. Ошибся. Вот сюда. Вот сюда. И там даже места подписаны. Так. Так. А тут под шлейфом еще один. Все, материнская плата закреплена. Теперь подключаем шлейф тачпада. Что-то не хочет. Так, так. Угу. Так, шлейф были не так. Так, звук есть, это есть клавиатура. Так, теперь шлейф матрицы.
Все как было, так и заклеиваем. Так, оп. Ставим модуль Wi-Fi. Так, теперь антенна. Подключили на место. Так, SSD. Болт SSD. Крепление. Все, шлейф уложен. Так, теперь у нас батарейка. Один болт у нас был белый, остальные болты черные. Но на них там по-другому не вкрутишь. Белые тоньше, черные толще. Так, все закрутили. Так, подключаем батарейку. Также ее завели, надвинули на батарейку и надавили вниз, и она защелкнулась. Все. Теперь далее подключаем вот этот разъем, который ремонтировали. Щелк. Все защелкнулось. И зарядочка загорелась. Потом после включения проверим другие режимы Type-C, что все определяется, все работает. Все, MCI, загрузка есть. Все, готово. Так, у нас пароль нам неизвестен. Батарейку. Упрощение работы с компьютером. Это нам не надо. Ну, батарейку мы и так видим, что индикатор горит, зарядка идет. Вот, завершение работы. И собираем крышку. Ноутбучик у нас пусть заряжается. Еще забыл, хотел немного поправить корпус, там где был помят.
лопаткой шпателем, там корпус алюминиевый. Немножко его отдавить наружу. Насколько этого хватит? Тут надо что-то посерьезнее. Плоскогубцы подключить. Ну вот, все у нас корпус. Вот так немного загладил. Чуть-чуть подправил. Все, аппарат собран. Готов к выдаче. Все включается. Заявленные неисправности устранены. Все работает. Завершение работы. Всем пока. Подписывайтесь, лайки.